Всем привет, я Андрей. Я только начинаю записывать видео в YouTube. Буду снимать, как я играю в Murder Mystery. Сейчас раунд идет. Я играю с телефона. Еще у меня вот такая штука есть, но про нее уже, наверное, все знают. Ну, типа вот лицом поворачиваешь. И у тебя такое же в Роблоксе будет. Немного скучно, когда раунд идет. Сейчас будет начинаться новый раунд. Интересно, кем я буду? Кем? Ну, конечно. Буду деньги собирать. Сейчас денег нету, а когда раунд начнется, еще деньги появляются. И еще я всех боюсь. Потому что тут может быть кто угодно, мардер. У меня не особо тут скины. Ну, какие-то есть. У меня вот такой вот пистолет. И вот арбузыч. Ну, типа арбузный скин. Ну, поняли. Я не знаю, я буду нормальным блогером или нет, но в принципе, я не знаю. Тут много лута спавнится, потому что тут никто не гуляет. Да. Блин, меня сейчас убьют. А нет, не убили. Блин, не страшно. Тут нож кидай. Блин. Ну все, мне пипец. Ну, жалко. Ну хотя бы 12 монет собрал. Обзор, какие у меня вещи. Наклейки, игрушка и игрушка. Дыня. Из эффектов у меня ничего. Из эмоций у меня тоже ничего. Но у меня на другом аккаунте намного крутые скины. Ну, там только 2 скина на... Ну, а эти... Блин, мне больше нечего говорить. Ладно, подождем, пока другой раунд начнется. Сейчас будет выбор карт. Что тут есть? Пойдемте сюда. Сейчас посмотрим, кем я буду. Надеюсь, хотя бы шерифом. Потому что я не хочу быть уже невинным. Ну, конечно. Ой. У меня сейчас, наверное, телефон разрядится. Блин. Все, на зарядку поставил. Еще 2 раунда сыграю, считая этот. И все. Сейчас надо вычислить, кто мардер. А то еще потом убивать меня начнут. О, тут место, можно спрятаться. Тут уже кто-то торчит. Очень палевно. Тут еще как-то в коробку какую-то спрятаться можно. Вот. А нет, не вот. О, вот. Такое ощущение, что тут нельзя спрятаться.
А тут можно спрятаться. Можно сидеть, но лучше лут собирать. Не слышно что-то ничего. Ну, конечно, у меня громкость маленькая. Ну, пойду наверх. Не, посижу тут лучше. До свидания. Я не хочу умирать. Не, еще рано. Кстати, мне 8 лет. Трэш. А я еще снимаю видео. Ну ладно, буду как-нибудь разбираться. Ну, когда будет конец раунда. Ладно. Не думал, что тут раунд столько длится. Все, лучше пойду наверх, а то уже надоело тут торчать. Блин! Я бы смог подобрать пистолет. Ну ладно.